Здравствуйте, меня зовут Залеская Ирина Александровна, я лор-врач клиники Да Винчи. Сегодня ко мне на прием обратилась пациентка с проблемой храпа. Проблема достаточно серьезная, потому что храп может переходить в апноэ, которое характеризуется остановками дыхания во сне и грозит гипоксией мозга и проблемами сердечно-сосудистой системы, поэтому храп мы лечим обязательно. В результате обследования ее и сбора анамнезов мы выяснили, что пациентке подходит способ лазерной коррекции лечения храпа. Этот способ подходит не всем, но в данном случае пациентке нет проблемы с носовым дыханием, у нее нет избыточной массы тела, соответственно, у нее есть некоторая патология мягкого неба, которую мы можем скорректировать лазерным лечением. Процедура безболезненная, не требует анестезии, не требует подготовки и без последствий после проведения. Если вы или кто-то из ваших родственников сталкиваетесь с проблемой храпа, обязательно, незамедлительно обращайтесь к лор-врачу, потому что храп может быть серьезной патологией и может быть даже с апноэ, то есть с остановками дыхания во сне. Это повод к незамедлительной консультации, и, возможно, именно вам подходит метод лазерной коррекции на аппарате Фотона.